Итак, добрый день. Сегодня мы решили снять первое видео. Видео назовем «Как правильно первый раз топить камин» или «Почему после летнего перерыва с отоплением, с топкой камина, из камина идет дым из тепловой камеры». Вот, буквально вот мы 1,5 года назад сделали такой вот камин. Прекрасный камин получился. Здесь стоит очень широкая классная топочка. Ну вот заказчик обратился с тем же вопросом, что обращаются большинство людей. Топочка, вы видите, она после пару топок она закоптилась. И наверх с тепловой камеры с подачи идет дым. Попробуем рассмотреть, почему это происходит. Я взял вот в Интерспорте и в Ашане купили дров. Ну, на самом деле дрова я привез из дому, дрова сухие, дрова дубовые. Заказчик топил эту топочку, по-моему, ольховыми дровами последние несколько раз. Вот. Сейчас я пока растоплю камин, пока он будет разгораться. Так, вот сейчас я покажу стекло, чтобы было видно, да, как оно закопчено. Ну и топочка тоже закопчена внутри. Вот. Внутри у нас керамика, топочка скрин. Это керамическая футировка, но стекло тоже с антипригарным покрытием. Итак, камин мы разожгли, он уже горит минут 15, наверное, дровами сухими. Ради чистоты эксперимента надо было бы померить влагомером, но влагомера у нас нет с собой. Вот, сейчас мы видим, что где центральный язык пламени, где больше всего температура, стекло уже начало чуть-чуть отгорать. То есть стекло уже, сажа уже отгорела. И есть просвет, что все-таки за дальнейший час-два мы полностью стекло очистим. Ну, может, не полностью, но центральную часть 100%. Теперь в 2 словах хотелось бы остановиться на том, почему коптится стекло. Ну, основная причина это влажные дрова. Потому что влага, она испаряется, садится на стекло и цепляет за собой, этот конденсат на стекле цепляет за собой сажу. Это первая причина. Вторая причина — это дрова, которые имеют в себе повышенное содержание смолы. Это может, ну, в основном это хвойные породы, Ну, также чуть-чуть дают копоть береза и ольха. Ну, у него особенная структура, которая способствует копчению. Еще раз покажу каминчик. Вот так вот он выглядит. Вот, это касается копчения. Теперь почему при первой растопке идет дым с камина с тепловой камеры? Часто обращаются заказчики, что это где-то плохо подсоединен дымоход или еще какая-то причина связана с нарушением технических требований или неправильности монтажа. Ну, самое первое, мы должны понимать, что топка — это металлическое изделие, которое на заводе окрашено, как правило, термостойкой краской порошковой, которая запекается при определенной температуре. Ну, температура порядка 200 градусов. Это в заводских условиях по технологии так. Мы же нагреваем топку где-то порядка до градусов 500-600. Естественно, при такой температуре краска выгорает совершенно по-другому, ну и поэтому есть запах и бывает дым. В зависимости от производителей они используют разную краску, поэтому какие-то топки после 1-2 протопок капитальных полных выгорают и больше не издают запаха. А бывают топки, которые надо топить раза 3-4-5. Ну, зависит это от того, естественно, какая стоимость топка. То есть производители, больше которые в премиум сегменте, они используют более дорогие краски, и эти топки к выгоранию проще и быстрее выгорают. Также в топках для герметизации швов применяется герметик. Герметики тоже термостойкие, но они коксуются или, скажем так, застывают, каменеют при определенных температурах и, соответственно, тоже издают запах. Тоже надо это учитывать. То есть только при полном прогреве топки этот запах уйдет полностью. Еще одна причина, которая дает запах, ну, мы же понимаем, что топка едет откуда-то с Европы, едет 1000 километров. Она едет в какой-то машине, в какой-то фуре, туда собирается пыль, набивается внутрь во все швы, набивается какая-то грязь. Потом топки не с колес сразу едут к заказчикам, они где-то стоят на складе, там тоже есть пыль, это все собирает в себя топочка, и потом, выгорая, это все
заказчику является таким подарком в виде запахов не очень приятных. Вот. И финальным этапом собирания мусора является то, что во время стройки камин смонтировали. Например, этот камин мы монтировали еще здесь. У хозяина не было отделки, отделка производилась потом. Естественно, тоже набивается пыль там, от отделочных материалов, от всего. И для того, чтобы это все дело прожечь, пропечь, нужно хорошо несколько раз протопить, 100% протопить топочку. Ну, это что касается каминов новых. Теперь в двух словах о каминах, которые уже использовались, но люди не топили их летом. В начале сезона обращаются, говорит, есть запах. Причина та же самая банальная, везде есть пыль, какой бы стерильный дом не был, как бы хозяйки не убирали, все равно есть пыль, она попадает в тепловую камеру, ходим мы ногами пыль поднимаем, если есть животные, они еще больше добавляют. То есть таким образом, после первой хорошей протопки, после двух, как правило, запах исчезает и топочка дарит только красоту, радость хозяевам. Ну, это что касается запаха. Сейчас мы продолжаем топить, через несколько минут продолжим. Итак, сделали еще одну закладочку, сделали первую полную закладку дровами. Первая полная закладка, ну, видим, чуть-чуть середина уже отгорела. Задача стоит, чтобы стекло полностью стало прозрачным, отгорело полностью. Потому что если смотреть со стороны, сейчас я попробую, ну то вот со стороны не очень хорошо видно, как горит. Ну, не видно, собственно говоря, красоты. Ну, то есть при таком как бы красивом камине хочется от него максимум красоты и полезности. Полезность есть. Греет он очень хорошо, мне уже жарко находиться. Хотя он горит меньше часа, наверное, минут 30-40 всего лишь. Вот. Но сейчас посмотрим, что будет дальше. Итак, камин горит около часа. Часа точно нет, минут 50-55. Что мы видим? Мы видим, что центральная часть стекла отгорела полностью. Остались у нас только края стекла не отгоревшие. Это там, где пока стекло еще не прогрелось, недостаточная температура. Для того, чтобы стекло отгорело, полностью сажать стекла, на поверхности должно быть где-то порядка 380 градусов. Но в силу того, что стекло пропускает в основном тепло через себя, поверхность очень сложно прогреть до такой температуры. Поэтому мы ждем еще, мы еще топим, но уже прогресс видно, стекло уже прозрачное. Сейчас покажу его с другой стороны. То есть, в принципе, вот с этой стороны уже нам все видно, ну, поэтому можно сказать, что мы идем по правильному пути. Ну, такой вот у нас красивый каминчик. Я думаю, что к концу топки хозяин останется доволен и еще раз убедиться в правильности своего решения по выбору камина. Вот. На самом деле напротив камина находиться очень жарко. У нас каминчик с разводкой тепла на второй этаж. На втором этаже у нас там в 2 комнаты, в 2 спальни выведена подача горячего воздуха. Ну, попозже мы туда поднимемся, потому что сейчас там уже слышен запах, химический запах, тот, о котором я говорил. То есть топка начала выгорать, и топка выгорает правильно, потому что действительно запах химии, дым очень сильный. Ну, выгорит, и мы поднимемся, я потом поснимаю там. Итак, значит, мы сделали вторую загрузку камина. Первые дрова прогорели. Прогорели они достаточно быстро, где-то за час. У нас обе заслоночки были открыты. Обе заслоночки на подачу воздуха. Верхняя подача здесь есть и нижняя в этой топочке. Собственно, поэтому дрова так быстро и прогорели. Но мы видим сейчас уже левая часть стекла почти отгорела полностью. Правая часть стекла еще чуть-чуть у нас осталась. Ну, можно сказать, эксперимент удался. Мы идем по плану. За час мы полностью отожгли и стекло, и саму внутреннюю часть топочки. Сейчас попробуем подняться наверх, посмотреть, что там происходит. Здесь все идет хорошо. Итак, мы сейчас поднялись на второй этаж. На второй этаж у нас здесь есть вот разводочка тепла сделана. У нас 2 отверстия, верхнее и нижнее. Почему 2? Потому что, возможно, внизу будет стоять какая-то тумбочка или стол. Ну, его придется заглушить. Если снизу ничего не будет стоять здесь, то оставим нижнее, заглушим верхнее отверстие. Касательно запаха. Запах еще есть. Ну, топка горит час
с небольшим. Уже меньше запах, уже даже не видно тумана. Если мы так посмотрим, так не видно, конечно, нам, но стоял даже такой дымок видно. Но я только что подходил к подаче горячего воздуха, то есть уже такого запаха сильного нет. То есть, скажем так, топочка выгорает. Если хорошего качества, то выгорает топка где-то порядка там до 2 часов. И она должна выгореть. Ну, как вот сейчас мы это видим. Вот. Ну, я думаю, что за ближайшие полчаса она выгорит полностью, и на следующую топку уже запаха не будет. Ну, это же так, мы сейчас зашли сейчас во вторую комнату. Это детская спальня. Здесь у нас также само 2 отверстия. Вот мы видим, комната чуть-чуть меньше, запаха дыма здесь больше. Даже видно чуть-чуть дымку. Показать не смогу, не видно, но есть вот такой вот немаловажный момент, что во время вот отгорания вот на стеночке видно пятно от дыма, то есть даже чуть обои поменяли цвет. Пока я не знаю, это поменялся цвет от того, что или температура достаточно большая, или просто из-за того, что шел воздух с дымком, у нас обои поменяли цвет. Поэтому в дальнейшем, я думаю, если мы будем делать такие эксперименты, то будем стараться как-то или малярной лентой места попадания именно воздуха заклеивать. Ну или как-то такой совет даю всем, кто будет такие эксперименты сам проводить, постараться уберечь себя от того, чтобы от порчи имущества обоев или малярочки. Еще такой немаловажный вопрос. Обычно говорят люди, если там на второй этаж подавать тепло, сколько там будет того тепла. Ну, сейчас вот попробую показать, просто с салфеткой, с обычной, чтобы было видно, как дует, как оно дует, какой идет поток. Вот салфетка, вот я подношу, вот, собственно говоря, вы видите, да? То есть реально поток идет такой, что, ну, даже вот на расстоянии там около метра, ну, вот. То есть на самом деле тепла с топки, с камина с первого этажа на второй этаж подается очень-очень много. И при долгом использовании, там больше часа-двух, этим теплом реально отопить комнату достаточно большой площади, там больше 10 квадратов. Этого вполне достаточно, скажем, чтобы в случае отключения энергоресурсов каких-то можно было пережить это время, полноценно отапливая помещение. Итак, камин горит уже 1,5 часа. Мы видим, что фактически уже стекло отгорело, осталось маленькие точки справа-слева. Керамика полностью чистая. Температурку мы подняли достаточно хорошо в топке. Сейчас вот общаемся с хозяином насчет рецепта, как правильно топить. Однозначно, что могу сказать? Требования — это никаких хвойных дров, это только твердые породы типа бука, дуба, для того, чтобы температура была выше в топке. Вот, и не было сажи, не было подкапчивания. И влажность. Основное, наверное, это все-таки даже влажность на первом месте, потому что если влажность больше 18-20%, все испарения влаги, весь конденсат у вас будет на стекле, и он будет способствовать налипанию сажи. Ну, вот это вот основные 2 требования. И в дальнейшем, если вопросы возникают по поддымливанию топки, или первый раз вы топите, обязательно прогоняйте топку, протапливайте ее, прожаривайте на максимальной мощности. Несколько часов, мы потопили только 1,5 часа, этого маловато. Мы сейчас еще сделаем большую закладку последнюю, уже чтобы наверняка топка выгорела. Я думаю, уже у нас никаких вопросов по этому не будет. Хозяину большое спасибо, что дал нам возможность провести эксперимент, снять наглядно. Да, вот, еще раз ему скажем спасибо за такой прекрасный камин, что он сделал. Ну, камин делали мы, но он делал отделку, дизайн его. То есть на самом деле топочка смотрится очень красиво, камин очень красивый. Ну, еще раз спасибо. До свидания. Топка очень шикарно горит, очень красиво. Решил снять еще несколько кадров. Сделали последнюю загрузку полную. Просто очень много дает тепла. Мы уже разделись в майках, выходим, потому что на большой дом даже такой топочки на полной мощности достаточно. Это при том, что на улице сейчас где-то -6. 47 метров квадратных. Это только эта комната 47 метров. И у нас еще 2 спальни. Подается на 2 спаленки. Большая спальня сколько там? 20 большая, а маленькая 15. И 15. То есть у нас 20, 15, 35 и 50, грубо говоря. И у нас есть, хорошо, я сниму с разрешения хозяина. У нас вот здесь есть еще вот большой выход. У нас есть, то есть здесь как бы кухня-студия.
здесь стол. Вот, и у нас пошло основное тепло, у нас уходит наверх, оно уходит на лестничный марш и вот туда вот. То есть на самом деле топочка отапливает достаточно большое помещение, достаточно много дает тепла. КПД тоже очень высокое, потому что дымоход не нагревается очень сильно. Ну, вот мы видим, как топочка догорела уже полностью. Очень хорошо, красиво работает. Я сейчас попробую. У нас это у нас там чуть-чуть мы их уже открыли, да? Значит, ну вот так вот. Вот так вот у нас работает. Ну я Где-то я ее в процессе. Ну я обжегся, хотел поправить заслоночку. Ага. Сейчас попробуем, как она. Это открыто полностью? Да. У нас вот так. Вот это вот открыто. Сейчас попробую закрыть. В закрытом положении она стала чуть-чуть мягче гореть, не так быстро. Сейчас она чуть успокоится, потому что тяга есть в дымоходе. Так сразу она не отреагирует. Это же не газовый котел. Ну вот.